лайк забудь не поставить. Ну, давай, отвечу так. Родители знают, что ты стример? Сначала я никому ничего не рассказывала, я стримила, потом маме рассказала. Мама подумала... Мать охуела, блядь, выгнала тебя из дома. Да, дефолт ситуация. То, что я проститутка. Говорит, я видела таких девушек, они на камеру сиськи показывают за деньги. Я вчера, ну, как бы перед сном, мне хотелось посмотреть что-то интересное. Я захожу на сайт, на Б, начинается, на С заканчивается. Там на первом столбе женщина играет Доту 2. Сайт хороший, сайт хороший. Захожу посмотреть. Женщина играет Доту 2. У нее такое маленькое окошечко. А в чатике один токен. Тык-дык. Ей ебашит один токен, она играет Доту 2, у нее кидает 50 токенов. Говорят, сними футболку. Она снимает футболку, играет без футболки. Донате 200 токенов, пошел контент. Но катку она выиграла. Бля, это охуенно, блядь. И сам прикол, это стримерша с Твича какая-то забанена, потому что у нее написано, а ты с Твича или что-то, то есть, ну, типа, такая хуйня. Она 100% с Твича, у нее спортивное, у нее пиздатое вот это игровое кресло, вот это, ей 18 лет, она там, ну, ты понял, да? Там, короче, нормальный контент. Так что мне надо было просто найти контент, посмотреть на интересные взаимозаключения. Я думаю, ты понял, да, я что сказал? Ну, короче, ты понял. Мам, я не показываю, у меня их нет. Я вам, блядь, серьезно говорю. Если Twitch ведут правила, ну, илюхи вперед нахуй с Твича, но это не ведут никогда, потому что это их заработок, основной просмотры и берутся на жас-чатике. Но если такая пройдет ситуация, то все самочки Рунета, профессионализма пятой колонны, пятого поколения, они все пойдут на Б начинается, на С заканчивается, на С начинается, на Е заканчивается. Для тех, кто не понимает, на бонге, на чатрубейт. Вот они туда пойдут, и там будет контент выше крыши. Я вам серьезно говорю, сейчас там, блядь, Илюх, ну, как бы на бонге, штук, ну, 200, может быть, 150. Когда придут наши любимые профессионализмы Твича, ох, онлайн там, блядь, пиздец как поднимется. Я вам, блядь, серьезно говорю, там, блядь, такие, блядь, контент пойдет. Я вам отвечаю. Мне кажется, парни быстрее нахуй скоро на бонгу пойдут, чем на Твиче останутся. Ой, извините. Твич хорошая платформа. Она говорит, ну это я знаю, что у тебя их нет, говорит, ну ты ж ничего не показываешь за деньги. Когда, блядь, Twitch и ТФ начнут Full HD сделать, сука? Вот мама подумала, что я вот такая. Ты еще на кресло копил, да? Так это недавно было, я ж недавно накопил на кресло. Нет, у меня, конечно, сейчас не самое лучшее игровое кресло, но все равно, тоже неплохо. Минус кресло. Я, кстати, тоже на PS4 Pro собираю, мне нужно всего лишь сколько там? 40 тысяч, да? А, ну ладно. Я вам, блядь, серьезно говорю, они меня рано или поздно начнут все осувать. Я вам, блядь, серьезно говорю, если я начну... Так, ты вообще иди туда, блядь, а то ты закрываешь нам экран. Я вам, блядь, серьезно говорю, рано или поздно, если я займусь, начну опять стримить, вот этой хуйней страдать, ну, знаешь, вот это дерьмом. Я отвечаю, вот в эту помойку я тоже залезу скоро. Блядь, на самом деле так не хочется. Да Руслана, ну я... Ну вот, если вот эти уже залезают сюда, ну это пиздец. Я могу, Соряна, ты это делаешь, ты тупая пизда, и ты прекрасно осуждаю. Знаешь, что я нахуй говорю, блядь, я не буду с тобой стримить, это нахуй просто невозможно. Бля, я помню еще, когда им было по 15 лет, они продолжали волосы теребить. Ничего не изменилось. 3 года прошло, они продолжают теребить волосы. Бля, серьезно, 3 ебаных года. Я когда на Твиче, блядь, последний раз был, когда в 16 году, да, там. Ну, короче, 15 или 16 было. Короче, не знаю, сколько им лет было, нахуй, может, вообще малолетки ебаны были. Они продолжали теребить волосы. Ничего не изменилось. Нихуя не меняется. Вообще нихуя. Ты ебанутая! Ты, блядь, нахуя ты это делаешь? И так, блядь, ты понимаешь все, нахуя? Ебанутая, блядь! Просто у меня все, у меня срыв. Она настолько гиперболизирует, вот типа 5... Пошла нахуй, ты знаешь! Прошло... Я, кстати, эту игру не поиграл.
Мне впадлу покупать. Ну что-то, блин, каждый раз, когда я что-то строю. Как быстро достать 1000 рублей? Отсоси, потом позвони. Блять, не дай бог меня сюда когда-нибудь Не, не засунут, слава богу. Подработать электриком? Или наконец... Ильюша. А если птичка закричала, сверну ей шейку, чтоб молчала. Сейчас, секунду. Ага, понятно, она наяривала пилотку, а ты на нее своего богатыря. Я таким не занимаюсь, я просто искал контент, мне было скучно, я смотрел Twitch, искал что-то интересное, ничего не нашел, пошел на другие сайты. Я не такой. Лехи также говорите. Есть пробитие. Ты дома, мой. На самом деле это уже заебать начинает вот с Зиной. Я ну, это нормальный чувак, вся хуйня, но начинает уже заебать это. Сладкий, мой кокоша, моя попка не мытая. Мне так, блядь, полгода осталось такого веселья, и, ну, типа, уже не будет это модно. Либо замена появится ему, либо что-то другое появится. Ну, типа, это уже не интересно. Это первые 2-3 месяца, может, интересно, потом это пиздец, как скучно становится. Не знаю, заезженная тема. Дома. Ну, да. В этом прикол, что пока дома идут, это рофлит. А так, на самом деле, насрать на все это. Люблю тебя, перчик мой, люблю тебя. Позвони мне. Да, мне что ли захотелось? Пиу. Да, мне то ли реально захотелось. Конечно. Да у меня дед настолько пиздат, потому что у него усы есть, а у твоего бати... Знаменитые люди... Нет. Слушай, ты! На моего батю рыбы! Прощайте, ребята, меня увезли в Татарстан. А ты вроде не сильно далеко, ты там где-то в горах. Ты можешь сам поиграть? Меня увезли в горы, украли, блядь, как принцессу. Не, блядь, я опустился. Подожди, а что, сам вообще нормально онлайн собирать? Я, блядь, без рук говорю, я могу сам поиграть на DayZ моде. Там на DayZ моде дофига интересных лайнов и какая-то мотивация. Хантер здесь? Хантер! GTA 5 RP, вот иди сам GTA 5 RP играй. Хантер! Нам нужно GTA поиграть сам. 2D пространство куда-то. Я готов. Меня принизило немножечко. Ой, бля. Кирилл, ты доволен хуйней? Ну, блядь, он подох. Ох, сука! И тачка вместе с ним. Я могу свистеть. Ну вот, Ну, теперь будешь меня доставать. Крутота. дефолтная ситуация. Ну вот же, посмотрите снизу. Вот он, блядь. Залез. Я заметил такую вещь, что Алексей, когда, ну, как бы нету интересного контента, он ищет контент, как я. Я вам серьезно говорю. Леха такой же, как я, человек. Вот без рофла говорю. Он тоже ищет перед сном контент. Только его контент заключается в другом. Понимаете? Я вам, блядь, серьезно говорю. Когда что-то заебывает, хочется найти интересный контент. Вот он всегда ночью ищет контент. Именно ночью у него начинается включение демона, вот этого животного инстинкта гулять по Твичу. Теперь я не хочу А потом донатит нахуй еще по пизданутое количество сумм ему. трахнуть мясника, теперь я хочу трахнуть дядю Лёшу. Мечтать не вредно. Тебе нравится прическа Хардена? Мне такую не сделать прическу, Вергас. У меня волосы не такие. Нет, дядя Лёша. Я что-нибудь другое сделаю. У него волосы прямые, блядь. У него волосы пиздец прямые. Я посмотрел на свою какашку, даже последнюю, типа она нормально выглядит. Че, блядь? Понимаете, такая бодрая, консистенция собрана, все отлично, Просто- выходит тоже прекрасно. Просто Ричард сегодня ко мне подходит и Я такой, какое же прекрасное говно. Она даже не сразу смылась, настолько она большим была. Просто- Мне пришлось ведро использовать для этого. Блядь, давайте только реалистами. Кому нравится смотреть на свое дерьмо? Не знаю, у меня это отвращение. Я, блядь, быстро нахуй чих-пых, тых, вот так просто пошел, вот так прошелся быстро, быстро смыть нахуй и уйти, блядь. Людям нравится смотреть на дерьмо. Блядь, серьезно?
Как? Как вам это нравится? Алло, ёбнутые. Фурич, ну об этом вот я не знала. Я не хотела знать. Вот, ну потому что у нас долго наполняется бочонок туалета, очень долго. Так получилось, что Ну, он давай старый поздравим тебя с этим. Короче, нет, просто он сегодня ко мне подходит такой, говорит, Так, у меня, почему я как ты веду? сказал, пикантная Пикантная тема. типа. пикантная тема. Я такая думаю, ну сейчас, наверное, что-то будет. Пользователь Союз Смеха добавил комментарии. Пользователь Союз Смеха добавил комментарий. Последи. Только что мне канал Союз Смеха добавил комментарии. Что типа последи. Ну ты понял, блядь, реклама, фулки, накид. Заливать не про еду. Надо покушать. Дерьма. Потому что если мы не кушаем, значит мы не какаем. А если мы не какаем, значит не живем. Вот так. Чё? Чё Посейдон? Посейдон это когда вы, блядь, какаете, вам какашка, блядь, падает и водичка об жопу бьется. Вот это Посейдончик. Блин, я на самом деле не понимаю, что с людьми в последнее время происходит? Почему люди, блядь, зациклились на дерьмо, на зомбирование, еще что-то? Что с людьми происходит? Неужели люди начинают тупить? Неужели та картинка, которую я видел 10 лет назад, где ЕГЭ, знаете, там кругляшочек, квадратик, треугольник, то есть вот это тыкнуть превращается в реализм? Неужели? Блядь, что с людьми происходит? Блядь, пожалуйста, можно через 1000 лет родиться? Пожалуйста, что-то хуйня какая-то здесь происходит. Люди тупеют. Спасибо. Вкусно? Не за что. Пиздец, как деградация. Поем? Нет. По-любому накатаю. Подробное о турнире. Призовой фонд $1 000 000. Так, малыш, ты спать не идешь. Ты сидишь здесь, чтобы я проснулась, и ты даже не моргнул, сидел, понял? Играл в Fortnite? Да. Выключаем чат, стрим, чтобы тебя ничего не отвлекало. Есть пить ты не умеешь в ближайшие 2 дня. Ой, блядь. RTX 2080, не 2080, а 2080 собирает. Шутить за ты. Лох. Да, я такая. Да я. Вот вы, конечно, падлы. Гаденыш, блядь, выбредок, блядь, за старое взялся. Понятно. Андрюха лох, Ксямба топ. Спасибо. Ну хватит, блядь, раскидывать. Прекрасно, сука, знаешь, что будет, блядь. Что будет? Тикай с городу, тоби пизда. У парней не бывает внутреннего... Бля, лучше бы ты нахуй на Б начиналась, на Э осталась. Блядь, там 10 раз интересно тебя было смотреть. Неспокойствие. Ну там хотя бы она, блядь, что-то делала, а тут она сидит с жопой своей, сука... Ой, извините. Ну вот попробуй не подрочить пару месяцков, и я посмотрю, какое у тебя там будет внутреннее спокойствие. Как ты спокойно будешь оценивать любую даму. Ага, рассказываешь мне тут. Шоколада. Давай, мы сделаем это прямо здесь. Впервые делаю это так извращенно. А мы не можем остаться в Ничего себе. Да. Это посвящение в офицеры такси. Что-то не крути ты. Мне надо в РП поиграть. Да ты... За что мне это все? За что мне эти муки? О, да не надо. Откуда у тебя столько силы-то? Я даже не напрягаюсь. Что ты там делаешь? Не, посмотрите. Чё, по характеристикам ПК у тебя видюха цель... Ой. Что она делает? В этом плане. Тебе Что она делала там? много не надо, поспать внизу, поесть, в комнате поесть. И в туалет сходить, да, мам? Нет, ну разбросать грязные труселя и носки по комнате. Зачем тебе лучше? Все равно испоганишь. Поэтому, сынок, я тебя люблю. Хорошо? Я тебя тоже, мам. Хорошо, спасибо, что ответил на вопрос. Целую, мам. Потом к тебе зайду, короче, после стрима. Целую. Да, давай, целую. Тебя ждать. Но тебе еще на троллейбусе же ехать и на метро, поэтому выбирай время, маршрут. Куда? Ты о чем? Это мои комнаты. А, понял, все, хорошо, мам.
Блять, мужики, блять, я сейчас вам покажу этот стул. Бля, я думаю, он А чё, теперь Тендерли Бай не форсит ее брат или что? Ну это же, как я понял, брат, да? Парни, шок-контент, блядь, для вас специально. Что происходит на той половине комнаты. Все, мужики. И чё? Я надеюсь, вы не успели заскринить. Это мужики. Я надеюсь, для вас. Блять, я сейчас напоминаю, что происходит на той половине комнаты. И? Все, мужики. Я надеюсь, вы не успели заскринить. Это пиздец. Я тупой. Тупнина. Тупой тупого. Она тупая. Я тупой. Кот. Нет, вот кот умный. Кот умный. Вот коты умные. Вы тупые. Все мы тупые. Просто тупняк. Тупизна тупости. Невероятные тупицы. Просто тупее нет никого. И как только начнешь так думать, тебе легче будет жить. На попробовать. Песен не написанных. Скажи, кукушка, напой! Выгонит нахуй из дома. На следующий день я просто с такой болью в голове не могла даже встать. Ебать. О, господи, блядь, какие же дуры, блядь. Ух ты, ёпты, блядь. Ни в одной игре мне еще не хотелось сделать просто вот так вот. И идти по этому величественному... Блес онлайн. Плюс реклама. Где, сколько мы заплатили за Блес онлайн? По этому величественному месту. Фу, какая мерзость. Поэтому, если что, ребят, я буду стримить с Твичкона, не удивляйтесь. Блядь! Да иди ты нахуй, лох! Что ты, сука, тут бегаешь-то? Объелся блох! Я на лодочку сдох. Я не хочу в это играть. Короче, не спрашивайте, откуда у меня такая инфа, но... Короче... Иногда безумно тяжело с этим смириться. Вот мне очень тяжело с этим смириться. Бомж ебаный, чё опять у мамы денег попросил? Идет, это не в притон, по-моему, дорога была. Максим, это в притон, все хорошо. Все хорошо? Да, все хорошо. Братан, прошу прощения, вышло недопонимание, Не выходи. Прости, братан, вышло недопонимание. Я все возмещу, Юра, я все возмещу. Вот он. Тоже контент-мейкер. Как заебал этот звук. 5-5-1, блядь, когда бьешь на вот это. Вот это я в Fortnite не играю. Нахуй нужен. Кто там в Майнкрафте? Как там в Майнкрафте звук? Блять. Вот это хороший звук в Майнкрафте. Хорошо. Бан, блядь, Боба. Это что за хуйня? Ёб твою мать, машина не работает! Эх, блядь. Вот, а ты не в сети, собственно. А почему? А вот видишь, для этого... Они, блядь, что, в Исландии живут теперь или что? Почему? Блядь. Кто не понимает, это стримеры с Lineage. Это люди, которые имеют всего 200 максимум онлайна. Ладно, 300 максимум онлайна. И они в Исландии сейчас отдыхают. В своем... Как-то в школьном... Как эта хуйня называется? Короче, у них свое, блядь, заведение в Исландии. Это стримеры с линейки. Если бы сейчас Мы же не с Гексогена канал запустили.
Мы же не из гексогена. Да ладно. Блять! Ребят! А это минус друзья и бан, как бы. Ребят, ебать! Лол. Храни вас Господь! Всем Лол. дай Бог здоровья! Христа ради, Гекс, не увольняй, блядь! Представляешь, что ты девочка гексогена. Ты хочешь, чтобы она Кытов была? Я девочка Кыти. Я Кытина девочка. Полгода назад никто не знал, кто такой гексоген. Вообще, какой-то линягер сидит там в жопу добится, ну, кнопки нажимает, там в линейке, там Хира берет x30, x100. Вообще, всем был похуй. Сейчас гексоген это топ-1, блядь, Твича, нахуй. Я, блядь, без рофла говорю. Ну, как топ-1, именно по ИРЛ стриму. Именно же с чатингами это разведки. Не, на самом деле сложно. Сложно с этим стулом совладать. О! Ебать! Бля, я упал! Не понимаю, зачем его форсят. А чё постоянно пацаны угрожают бабам, что они их трахнут? Блин, я вот не боюсь, я вас сама всех трахну. Матерь Божья. Эй, пеструнчик, ты чё как? Ладно. Когда мне было 15 лет, я ездил на самокате и всех бабушек пугал своим членом. Со мной по соседству жила соседка Светка, и мы с ней кидали камни по соседям без 15-8. Нам было скучно очень. Я думаю, Валакас тебя нахуй убьет за то, что ты, блядь, только что это сделала. И мы шли к бабке Нельке покупать самогон, а потом, как напивались, мы весело ебались, а уже днем я шел довольный по селу, ведь никто не знал, что я выебал козу. У меня большой одноглазый Джеки Чан, это вам не Качан, это Джеки Чан. У меня большой одноглазый Джеки Чан. Выкиньте их нахуй, пожалуйста! Ой, извините. Я отъебал его, слышишь? Я его в сраку выебал. Твоя матка ту, курва. Респект таким ребятам.